Кролик стучит задними лапами. Кролик стучит задними лапами. Почему он так делает и что это означает? Какие еще сигналы движением, позами и издаваемыми звуками любимцы подают человеку? Как понять, что кролик тебя любит? Все про особенности языка тела домашнего животного ниже. Язык тела кроликов. Травоядные имеют свой язык тела, благодаря которому они могут выражать свои желания и потребности. Начинающему кролиководу бывает трудно определить, что пытается выразить любимец, но научиться понимать животное можно. Как кролик метит территорию, трется подбородком, мочится в неположенном месте, разбрасывает помет, нагребает к себе сено. Как кролик выражает агрессию? Специалисты считают, что агрессия кроликов к своим сородичам – вполне нормальное явление. Молодые особи часто бьют друг друга. Безболезненными укусами травоядные могут указывать членам своей семьи на соблюдение иерархии. Как кролик выражает агрессию, как понять, что питомец готовится напасть на человека? Перед атакой он принимает характерную позу, прижимает уши к спине и вытягивает тело вперед. Зачастую агрессию проявляют травоядные, содержащиеся в клетке в одиночку. Чем меньше проявляет внимание к животному, тем агрессивнее оно становится. Ушастый может укусить хозяина за предплечье в случае обиды и гнева. Важно обучать кролика не срывать свое плохое настроение на предметах, так как нередко декоративные питомцы могут начать грызть обувь из-за мести. Также агрессию могут проявлять больные особи при попытке их осмотра. Движение и позы. Чтобы понять, чего хочет ушастик, важно приглядеться к его поведению. Самое распространенное движение, демонстрирующее радость ушастого, прыжки и бег. Часто во время игр животные бегают на большой скорости и переворачиваются в прыжке. На веселость указывает также запрыгивание питомца на кресла, диваны и столы. При этом они могут мотать головой, приглашая хозяина присоединиться к забаве. Для игр ушастики часто выбирают предметы обихода, поэтому, чтобы избежать их порчи, лучше всего приобрести специальные мячики. Если животное стоит на задних лапах, то оно исследует территорию. Настроение питомца выдают его уши. Если они стоят торчком, пушистик чувствует любопытство или напряжение. Еще травоядные становятся на задние лапы, чтобы лучше видеть предметы, расположенные выше. Иногда таким поведением питомец просит открыть ему дверь, а если при этом он тыкается носом в хозяина, то выпрашивает внимание и угощение. Поза, лежа на боку или спине, указывает на расслабление животного. Чаще всего травоядные релаксируют, вытянув задние лапки и положив голову на передние конечности. Поведение указывает на ощущение безопасности и спокойствия. Если питомец переворачивается на спинку, то это признак того, что он полностью доверяет хозяину. Не стоит самостоятельно переворачивать ушастого, так как для него это большой стресс, приводящий к тонической неподвижности. Кролики любят копошиться в вещах и полотенцах. Это природный инстинкт травоядных рыть норы. Чтобы защитить одежду от порчи, рекомендуется поставить для питомца ящик с землей или песком. Самки любят передвигать предметы, ставя их по своему усмотрению, поэтому лучше всего спрятать все ценные вещи. Кролик напряженно сидит, означает испытывает недовольство. Питомец таким образом может показывать, что ему не нравится прикосновение человека. Ушастый может пригибаться к полу и после кроличьих боев, показывая подчинение и окончание драки. Замирание на месте – признак испуга. Ощущая страх, травоядный направляет уши вверх или вперед, его дыхание учащается, а глаза широко раскрываются. Благодаря такому поведению животное пытается остаться незамеченным и избежать опасности. Почему кролики стучат задними лапами? Таким образом они выражают свое недовольство. Перестановка в квартире может вызвать такое поведение, так как ушастые любят стабильность, и даже небольшое изменение в обстановке может напугать питомца. Стуча лапами, животное в дикой природе подает сигнал опасности. Декоративные кролики могут так вести себя ночью от скуки, страха или одиночества. Крольчихи могут топать во время спаривания, так как этот процесс для них является стрессом. При паническом бегстве животное важно не преследовать его. Убежищем травоядного могут стать картонные коробки или предметы мебели. Ни в коем случае нельзя вторгаться на территорию кроличьего убежища и доставать его оттуда. Чтобы успокоить и выманить питомца, достаточно присесть на корточки возле домика и предложить ему угощение. Если ушастый не идет на контакт, то лучше оставить его на некоторое время в покое.
Когда питомец чувствует любопытство, он может быстро и отрывисто дергать носом, обнюхивая все вокруг. Если какой-то запах насторожил травоядного, он начинает вытягивать голову и быстро втягивать воздух. Однако иногда частое отрывистое дыхание указывает на развитие болезней. Такой симптом характерен при воспалении легких, сердечной недостаточности и перегреве в летнее время. Перед тем, как кушать, кролик может вначале обнюхивать корм и его надгрызать. Обычно животные так поступают, когда в их рацион добавляют новые продукты. Пробуя на зуб, они проверяют еду на токсичность. Издаваемые звуки. Кролики часто издают звуки, поэтому заводчику нужно научиться правильно распознавать их значение. Поскрипывание зубами, удовольствие, расслабление, хорошее настроение, громкий стук зубами, боль, похрюкивание, раздражение, недовольство. Причем при частых и громких проявлениях указывает на развитие заболеваний, шипение и рычание, злость и агрессия, крик, сильная боль, страх, тихое пищание крольчат, холод или голод. Обратите внимание, когда кролики урчат, что это значит? Животное может урчать наподобие кошки, когда выражает свою благодарность за угощение. Также такое поведение указывает на то, что питомец очень любит своего хозяина и чувствует к нему привязанность, преданность и доверие. Общение с человеком и другими кроликами. Специалисты не рекомендуют брать питомца на руки без особых причин. Травоядный плохо реагирует на резкую потерю устойчивости и невозможность контролировать свое тело. Животное может сильно испугаться, замереть от страха или начать вырываться. Иногда попытки освобождения могут окончиться травмами питомца. Если ушастый сам запрыгивает на руки хозяину, это указывает на полное доверие к человеку, однако даже в этом случае удерживать питомца нельзя. Кролик стучит задними лапами. Почему кролики лижут руки? Травоядные, социальные животные, пребывающие в контакте с сородичами половину всего времени. Кролик облизывается, проводя гигиенические процедуры. Когда он начинает вылизывать своих сородичей, таким образом он скрепляет семейные связи. Если питомец начинает так вести себя по отношению к человеку, это указывает на то, что он принял его в свою семью. Чаще всего облизывает ладонь хозяина, в некоторых случаях животное лижет его вещи. Ранее было принято считать, что кролику-лизуну не хватает полезных веществ, поэтому он пытается их компенсировать таким образом. Однако специалисты уверены, что вылизывание – способ общения ушастых. Обратите внимание, если же животное начинает лизать все окружающие предметы, это указывает на его одиночество и ощущение стресса. Когда самцы прыгают друг на друга, они могут так играть или показывать свое главенство в семье. Если же самец так себя ведет по отношению к самке, это означает половое влечение. Понять поведение кролика несложно. Животное само транслирует испытываемые чувства. Не всегда агрессия является признаком гнева, она может указывать на одиночество питомца. Свою любовь к хозяину ушастые обычно не скрывают. Она проявляется в стремлении вылизать человека и его вещи, обтереться о его ноги и урчании. Важно научиться распознавать тревожные знаки, указывающие на болезни, так как своевременное реагирование может спасти любимцу жизнь. 00 Volt Article Rating